А перед началом этого ролика небольшая просьба к нашим зрителям подписаться на канал, поставить лайк. Ваша поддержка очень сильно помогает каналу развиваться и дает нам мотивацию каждый день выпускать ролики для вас с ответами на посягательство на нашу историю. Данный видеоролик не преследует цели задеть или оскорбить чьи-либо чувства. Ролик был создан исключительно в образовательных и познавательных целях. Берегите себя. Яркий пример того, как ингуши приписывают себе историю чеченского народа. На сей раз отличился не передаст Мухарбек Хаштыров из Совет тейпов Ингушетии. Обратите внимание, как этот человек зачитывает документ, заменяя слово «чеченец» на «ингуш». То есть, там, где речь идет о чеченцах, написали «ингуш» и выдали этот документ как бы про ингушей. Хотелось бы обратиться к подобным фальсификаторам, которые пытаются примазаться к истории чеченского народа. У вас ничего не получится, зря не тратьте свое время на присвоение нашей истории. Мы знаем каждая буква, что было начерчено про наш народ. Вот так просто взять и приписать к себе нашу историю мы никому не позволим. А когда речь идет о закоренелых чечено-ненавистников, то тем более мы не будем молчать и продолжим разоблачать этих людей. Мы понимаем, что у ингушей нет своей истории, нет своих героев, не участвовали в войнах. Но это не отменяет того факта, что нельзя приписывать себе историю другого народа. Вот эту статью мне привезли из Новосибирского музея. Копию оттуда сняли. Из характеристики народов Кавказа. Здесь написано. Автор Каскери Деме. Издательство «Родина». 1904 год. Написано. Ингуши. Ингуши как женщины, так и мужчины чрезвычайно красивый народ. Они высоки ростом, стройный. Их, в особенностях глаза, выразительный. В движениях ингуши проворный, ловкий по характеру. Они все вспыльчивый, веселый и остроумный. За что их называют французами Кавказа. Но они в то же время подозрительный, вспыльчивый. Покоренный Кавказ, 1904 год. Чеченцы, как мужчины, так и женщины, наружностью чрезвычайно красивый народ, они высоки ростом, очень стройны, физиономия их, в особенности глаза, выразительны, в движениях чеченцы проворны, ловки, по характеру они все очень впечатлительны, веселые и остроумны, за это их называют французами Кавказа, но в то же время подозрительны, вспыльчивы, вероломны, коварны, мстительны. Когда они стремятся к своей цели, для них хороши все средства. Вместе с тем чеченцы неукротимы, необыкновенно выносливы, храбры в нападении, защите и в преследовании. Это хищники, каких немного среди горных рыцарей Кавказа. Как мы видим, все, что зачитывал Хаштыров, про ингушей сказано не было. Они просто взяли вместо чеченцы, заменили на ингуши. Очередная нарнийская ложь разоблачена, как бы сказал наш коллега. Всем огромное спасибо за вашу помощь и поддержку. До скорого!